Друзья мои, сейчас я вам покажу, как меняется порог и что для этого нужно, чтобы потом кто-то не говорил, почему это дорого, как некоторые сказали. Мне где-то там за 10 тысяч поменяют. Я вам объясняю, смотрите, что такое замена порога, смотрите. Нужно все это подогнать, старый срезать, новый приварить. Процесс сварочных работ происходит. Все выставить по зазорчикам, потом маляру все это заготовить, все это покрасить. Сделать так, чтобы швов никаких не было. Все должно быть четко и красиво. Представляешь? Смотри, дорогой мой друг, сколько это процесс какой трудоемкий. Двери разобрать, собрать. Дофига ж делов-то. Поэтому, друг мой, если ты где-то делаешь, и кто-то тебе делает, не торгуйся. Это на самом деле серьезный такой труд. Серьезный такой труд, я бы сказал бы вот так вот. Поэтому уважай тех, кто делает твои тачки. Всем добра, Санкт-Петербург.